Ситуація на Донбасі залишається напруженою. Заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій внутрішньопроміщених осіб Георгій Тука не виключає варіанту застосування російської авіації на Донбасі. Детальніше про це будемо говорити сьогодні з військовим експертом Олегом Ждановим програмі Експертна думка мене звати Влад Волошин. Ми починаємо. Як тільки українська армія розпочне свій наступ на Донбасі, Російська Федерація може направити туди свою авіацію. И, в принципе, в ней проблем с этим нет. Как приклад Георгий Тука называет и показывает Сирию, что там Отже, Олег, чи действительно может так развиваться подействие? Ну, я думаю, что так э, критично не будут развиваться события. Почему? Потому что, во-первых, нет столько опытных летчиков для нанесения ракетно-бомбовых ударов с помощью авиации. Это, во-первых. Во-вторых, э, любое применение авиации ⁇ это уже открытая война. Если на сегодняшний день еще сохраняет статус-кво, ни Украина, ни Россия официально не признают э, наличие российских войск, на, на, в частности на Донбассе. Да? Э, Крым, как бы вопрос закрыт, они его оккупировали, там действительно войска. Э, есть какая-то условная граница, которую охраняют и российские войска, и наши войска с нашей стороны, то на Донбассе их там нет. И поэтому, если авиация будет применена, это война. Этот факт будет вынужден признать и Украина в первую очередь, и Российская Федерация во вторую. Соответственно, в мире пойдет соответствующая реакция как на вооруженный конфликт двух стран Украины и России. На европейском континенте никто не потерпит боевых действий, никто не захочет Ялты-2, то, чего, в принципе, добивается Владимир Путин на сегодняшний день. И поэтому уровень, допустим, санкций против Российской Федерации будет просто катастрофически. для його економіки ну ви говорите, що не вистачить льотчиків професійних, але знову ж таки повертаючись до прикладу до Сирії, який надає Тука, Там чомусь відбувалась. Сирія... Давайте, давайте посмотрим, що такое Сирія. Сирія – 35 п'ять самолітів. Всего-навсего. Ну, максимум они имеют там где-то порядка 100 человек летного состава, летного, то есть летчиков, которые э, сменяют друг другу экипажи для того, чтобы непрерывно э, проводить, проводить боевые вылеты. Угу. Но это ж не авиация, надо убирать, забирать оттуда часть летчиков с боевым опытом и перебрасывать сюда. Это раз. Второе, у нас существует система ПВО. Которая развернута, которая несет боевое дежурство, в том числе и ПВО страны, которая до 200 километров, даже до 300 километров, если брать комплекс С-300. И эффективность применения авиации на сегодняшний день в нашем небе она, ну, будет равняться примерно 50%. То есть половина самолетов не долетит до своей цели. Ну и плюс, давайте добавим сюда фактор, что мы восстановили частично нашу авиацию. Мы сейчас тренируем летчиков в первую очередь истребительную штурмовую авиацию. Бомбардировочная у нас как таковой уже практически не осталось, а истребительная штурмовая она есть. И, соответственно. Э, наши действия в данном случае будут адекватными. И вопрос целесообразности, первое, политические развязания войны на европейском континенте, открытой войны. Раз. Второе, э, целесообразность достижения целей, э, военных целей, э, в плане, там, допустим, разгрома нашей наступательной группировки, если брать в контексте, как говорит э, Григорий Тука, э, то ціль не оправдала засобів в даному випадку. Тому применение російської авіації, я считаю, что это будет, ну, наверное, самый крайний случай и последний шаг, который сделает Путин в эскалации конфликта на востоке Украины. Окрім супутника, нас дивляться ще в інтернеті, зокрема на сайті Обзриватель, його читачі та відвідувачі і там ставлять питання на адресу наших гостей, питання, які надійшли на вашу адресу. Перше, що може змусити росіян піти Для такой крок все-таки застосовывать авиацию. Ну, я думаю, что на такой. На такой шаг Путин может решиться только в крайней ситуации, когда ему надо будет реально доказывать, что ну, другого способа воздействия на Украину у него не будет, и мы будем выходить из-под его контроля, он может быть пойдет на такой шаг. Но опять же, я вообще не вижу предпосылок, потому что там есть еще и элита российская, да, есть олигархические группы и кланы, у которых деньги на Западе, у которых и у Путина в том числе тоже где-то деньги. Не все же в Российской Федерации. И вопрос, вот правильно сказал э, Маккейн, э, конгрессмен, да, что uh -huh. вопрос, чья это элита, если их деньги лежат в американских банках, э, российская или американская. Поэтому я вообще исключаю такое развязание открытой э, вооруженной агрессии против Украины, ну, я бы не рассматривал на сегодняшний день вообще. Вот такая ползучая или гибридная война, как сейчас, да, их там нет, переодевание, смена шевронов, нашивок, знаков различия этот, этот вариант вполне возможен э, с усилением, с эскалацией конфликта, но опять же в рамках того, э, чтобы Украина, не дай бог, не признала эту войну. Войну войной не назвала, потому что, смотрите, международный уголовный суд сказал вооруженный конфликт, да? В ООН сказали Россия агрессор, это вооруженный конфликт. А Соединенные Штаты принимают закон об поддержании Украины там с территориальной целостности и суверенитете mm -hmm. и пишут российские оккупационные войска. То есть они тоже это воспринимают как на уровне вооруженного конфликта. И остается последний штрих – это официальное признание Украины войны войной. Все. Тогда включаются совсем другие механизмы. В ООН, в, в, в Евросоюзе, вообще в мире, как стране-агрессору. Помним пример Ирана, помним пример Ливии, помним пример того же Ирака. Так что я не думаю, что хватит ума или храбрости для того, чтобы совершить такой шаг. Еще одно питание на подзревателе. Как Россия, возможно, пояснит вокруг не авиации, если твой спильный Ну, в принципе, я э, ответил, что а, здесь никаких объяснений быть не может. Была одна попытка, если помните, в 2014 году, когда м, так называемые главари ДНР и ЛНР сказали, что у них, у них есть авиация. Да? А, мы тогда еще применяли в ходе боевых действий своих авиацию, и, и, насколько я помню, что и авиационным ударом, и у, ударом с э, реактивных систем СМЕРЧ э, все, что там было, вот эти там летающие, не летающие, вертолет, по-моему, там один самолет из музея, еще что-то, оно все было уничтожено одним огневым налетом. То есть мы исключили любую возможность сказать, что на сегодня у этих квазиобразований есть какие-то mm -hmm. летательные аппараты. Я уже не говорю, что там вообще авиация, просто летательные аппараты, разве что дельтапланы. Вот. Якиваны, Пла... незразумение. Еще да. Поэтому... одно питание на обозревателей насколько Украина готова до такого развитку чисто теоретично. А, ну, мы на сегодняшний день в плане защиты воздушного пространства, в принципе, готовы. Так, ви вже про це да, вы уже про это говорили и про с, с 300 Да, и у нас, я знаю точно, что прошли ремонт, восстановили очень много комплексов С-300 и С-200, которая стояла на боевом дежурстве, поменяли на С-300. То есть мы усилили систему ПВО. Плюс, я не исключаю, что для ближнего боя в случае, ну если уже крайний такой случай, то угу. у нас появятся те же самые стингеры или какие-нибудь другие системы ПВО, которые предоставят нам или мы купим в военторге, как говорил когда-то Владимир Путин. Угу. А, это же деньги выделяются на закупку вооружения. Неважно, мы можем купить автоматы, можем купить танки. Вопрос цены там, допустим, и необходимости. Да? Поэтому я думаю, что это будет сделано, и помощь нам может быть предоставлена в плане систем ПВО. Поэтому і это російська федерація прекрасно розуміє. Це ще один шаг, к тому що оснований для нанесення авіаційних ударів по нашим позиціям абсолютно немає. Продолжим розмову в експертній думці. Буквально секундна пауза, і ми знову з вами. Військовий експерт Олег Жданов є гостем програми Експертна думка в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. Отже, спеціальний представник ОБСЄ у тристоронній контактній групі Мартін Сайдік. Заявляю, що ситуація в зоні конфлікту залишається доволі таки напруженою. Порушується режим тиші, відбувається порушення нинішніх домовленостей, які передбачені під час зустрічі в мінському форматі. Називаємо це так. Наступна зустріч, до речі, запланована 7 грудня. Чого нам варто очікувати взагалі? Чи вдасться домовитися? І, можливо, тихіше і спокійніше стане на сході. Ну, смотрите, насчет тише и спокойней становится не от того, что в, Минске, в Минском формате встречается рабочая группа, а от того, что Российская Федерация не в состоянии вести войну на два фронта. Когда идет обострение в Сирии, то на Украине, то у нас в Украине затишье, более-менее. Количество обстрелов сейчас увелич... уменьшилось точнее, почти в два раза. Mm -hmm. Как только в Сирии было затишье, у нас здесь была кровавая баня. И обстрелы там били рекорды по количеству в сутки и по количеству выпущенных боеприпасов. Что ожидать от минской встречи, ничего не ожидать. Почему? Потому что там встречаются люди, которые не принимают решения они не полномочные, они просто передают мнение своих, тех людей, которых они представляют. И, соответственно, знаете, это работает больше, работает как испорченный телефон. Поэтому ожидать что-либо от этой встречи абсолютно не стоит. Я думаю, что единственный вариант, который может здесь пригодиться, ну, как бы не пригодиться, а принести какую-то пользу, это переформатирование нормандского формата. Все-таки там встречаются лидеры государства, Государств, то есть первые лица. И, но э, надо изменить формат переговоров таким образом, чтобы Россия из э, э, представителя, точнее, э, от мирных инициатив Российской Федерации перейти к угрозам Российской Федерации. То есть посадить их за стол переговоров, как участников конфликта. Uh -huh. А только сирийские пытания так вплывают на ситуацию на Донбассе? Чьи еще процессы, которые бывают в свете, в Украине, и таких залежить? А, нет. Ну и политические тоже самое. Когда на допустим помните Берлинская встреча была, да, у нас тут тоже количество обстрелов возрастало. То есть э, усиление давления на на нас в виде ведения боевых действий или или нанесения нам огневого поражения происходит именно либо в контексте политических каких-то событий, встреч там в нормандском формате саммитов международных там угу. НАТО саммитов, либо вот вот эта балансировка между сирийской сирийской военной компанией и к военной компанией в Украине. Насколько это балансование в эмоциях России, уже Ну, Россия очень сильно. Скажу так, что сейчас существует проблема с подбором офицерских кадров, примерно такая же, как у нас была в конце войны в Афганистане, когда все уже понимали, что никакого интернационального долга там нету, и фактически на сегодняшний день желающих из числа офицеров ехать в Украину воевать, ну, у них становится все труднее и труднее набрать. Текучесть кадров даже самих контрактников, как показывают наши разведданные, тоже там зашкаливает. И больше 3-4 месяцев люди не выдерживают, разрывают контракты и уезжают обратно. Поэтому они не могут поднять укомплектованность вот этих вот двух военных формирований, там первого-второго корпуса, выше 50% на сегодняшний день. То есть они Техникой почти их на укомплектовали. Мы уже наблюдаем, что не идут через границу там танки, бронетранспортеры, пушки, как это было раньше, да. А вот сейчас главная проблема люди. И вот людского ресурса у них катастрофически не хватает. Поэтому Говорить о том, що они там готові каким-то серйозним действиям, на сьогоднішній день не приходится. для того, аби продовжити розмову з Олегожданом в нашій програмі Експертна думка нам часу ще вистачає. Зробимо це за мить після невеличкої паузи. Військовий експерт Олег Жданов, гість програми Експертна думка в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. компанії. Я одразу буду вас цитувати. Ви сказали в одному інтерв'ю, що українська армія знаходиться на рівні радянських часів. Разом з тим, за кількістю військових технік і витрат на оборону України, ми посіли восьму сходинку за військовою потужністю серед європейських країн. Да. Аргументуйте. Аргументирую. Дело в том, что мы развернули большую армию в четверть миллиона, 250 тысяч. На сегодняшний день там, ну, не берем по вопросу комплектованности, не комплект довольно большой, как для боевых частей. Мы берем структуру армии. Мы говорим о том, что мы реформируем вооруженные силы, но реально реформы не видно. То есть система снабжения, система обеспечения, система закупок вооружения, она не изменилась никак она как была старая советская, так она и осталась. Поменялось только то, что мы раньше министерство обороны просто заключало договора, теперь эти договора заключаются через тендер. Как проводятся тендеры в в Збройных силах Украины, мы прекрасно с вами знаем. Потом возникают эти очередные скандалы, либо коррупционные, либо там э, финансовые и так далее. Теперь о самой структуре вооруженных сил. Она как тоже была старая советская, так она и осталась. Изменилась только полк-дивизион. Полк дивизион, дивизия стала батальон-бригада. Но система формирования решений, система принятия этих решений и выполнения осталась старая советская. Вот за три года мы, смотрите, три года ведем боевые действия. Да? Покажите мне новый боевой устав. Нету. Покажите новое наставление для оперативной службы для службы оперативных штабов. Его нету. Угу. У нас доктрина, которую мы написали в 2015 году, уже мы приняли новую концепцию системы безопасности страны. На основании этой концепции пишется военная доктрина. У нас приняли в 2015 году доктрину, в начале 2016 -го концепцию безопасности. Министерство обороны даже поленилось переписать доктрину под новую концепцию. В мае месяце президент подписывает стратегический оборонный бюллетень, который согласован с НАТО, они нам помогали его формировать. Там полностью меняется структура управления, и системы связи, связи и управления в вооруженных силах Украины. Прошло полгода. Э, была презентована новая программа на основе стратегического бюллетеня э, министром обороны или, допустим, начальником Генерального штаба. Программа видов вооруженных сил. Программа родов войск развития. Нету, этого ничего нет. А что за тремой процесс? Нежелание. Угу. Стандартный ну, ответ на все эти вопросы один единственный. У нас за вооруженные силы отвечает президент страны. Он верховный главнокомандующий. Наличие, ну, банально она уже, уже звучит, но она все равно остается актуальной. Наличие политической воли в реформировании вооруженных сил зависит только от президента страны. Ну і ще один пункт, який хотілося б сьогодні з вами обговорити, чи це, скажімо так, війна спецслужб України і Росії, тому що то Росія заявляє, що затримала чи іншого агента на своїй території. Україна також нещодавно затримала двох російських офіцерів. От всі про це знають така собі істерія з диверсантами в Криму, пам'ятаємо пам да. ці всі. Чому це, ці факти і ці моменти Росія подалює так активно? Ну, с точки зрения Российской Федерации объяснить все очень просто. Они стараются максимально показать, показать нас в свете страны источника террористической угрозы. То есть э, де-факто они нас приравнивают к ИГИЛ. То есть э, показывают всему миру, что да, у нас здесь хунта. У нас здесь фашистующие организации пришли к власти, как они это обычно заявляют э, в своей пропаганде. И, соответственно, мы готовим террористов и вот терроризируем соседнее братское государство, э, Российскую Федерацию. И, кстати, они уже пошли дальше, они уже от террора перешли к шпионажу. Последнее задержание, там уже квалифицируются вот эти задержанные как шпионы, которые работают в пользу Украины против Российской Федерации. Вот. Соответственно, э, они уже трижды такой спектакль разыграли. Играли, да хотя мы знаем особенно с первой этой диверсионной разведывательной группой все потом оказалось намного проще была просто пьяная перестрелка было чрезвычайное происшествие в вооруженных силах Украины э, российской федерации вот то есть это был спектакль. Но, к сожалению, наши спецслужбы, наша служба безопасности Украины подхватила вот этот э, флаг, да, и они начинают играть свой спектакль. И начинается, что они показывают то, что они есть, что они работают, что они бюджет осваивают, что они защищают Украину. И появились вот, э, вот эти вот, сначала появились, такие непонятные, но они не диверсанты, а завербованные российскими, которые там бывшего ФСБшника вели, да. Хотя, когда я смотрел пресс-конференцию Пан Грицак говорит, что они на границе да, перехватили, да? а тут же террориста показывают допрос, он говорит, мы его в лес просто везли, там, к дереву привязать, чтобы он замерз, ну, как в сказке Морозка, что ли. Угу. Вот. Сейчас дезертиры, которых поймали, которые, представьте, они ехали в Украину для того, чтобы получить фальшивые дипломы о высшем образов... образовании, вернуться и... Там получить офицерское звание на основании этих фальшивых дипломов. Ну, вообще сказка не неподдающееся объяснение. Плюс, я вам скажу, что э, я знаю, что все, кто не прибыл к новому месту службы э, дислокации воинских частей, выведенных из Крыма, да, они были уводлены приказом министра обороны Украины и соответствующим указом президента Украины. Uh -huh. Поэтому вопрос их дезертирства, это очень такой еще вопрос. Там надо разбираться в бумагах. То есть вы находите много дивных вещей. Так? Да, очень, uh -huh. очень много необъяснимых речей и больше похожих на, ну, я бы сказал, такой спектакль. Даже не совсем хорошо отрежиссированный спектакль. Я вам благодарю за разговор, благодарю за участие в нашей программе. Я думаю, еще поспілкуемся. Это была программа «Экспортная думка» в эфире Черноморской телерадиокомпании. Гарного дня! Будемо вірити в краще. Побачимось.